Добрый вечер, дорогие студенты мои. Снова вместе сегодня. И тема занятий – прилежность в молитве. Прилежность в молитве. И сегодня будем говорить о том, как важно прилежно молиться. Давайте откроем Деяния, 12 глава, 5 стих. Итак, Петра стерегли темницы, между тем церковь прилежно молилась о нем Богу. Мы знаем историю церкви, когда Ирод поднял руку свою на то, чтобы делать зло некоторым из церкви. Ирод убил Якова мечом. И когда он узнал, что то, что он сделал, приятно было иудеям, то есть это та часть иудеев, которые не были в церкви. Мы понимаем, что все иудеи, они религиозные, они набожные, но не все были в церкви. И многие были против Господа Иисуса Христа. И поэтому, когда Ирод это сделал, то и делал это плохое дело, и увидел, что это было приятно иудеям, то это поднял его авторитет еще больше, чтобы делать зло. И взял также Петра и хотел его убить. Но Писание говорит, что церковь прилежно молилась о нем Богу. И это была ночь. Слава Богу за такую церковь, которая молилась ночью. Знаете, как Иисус сам показал пример, так и церковь. И благодаря прилежной молитве, потому что здесь написано, что прилежно молилась. Благодаря прилежной молитве, результат молитвы были очень хорошие. Ангел пришел с неба и спас Петра. Вывел его из тюрьмы и таким образом спас его от смерти, так что Петр мог еще служить Богу. Я не думаю, что тогда он уже писал первое послание, второе послание. Мы не имели бы эти послания, если бы он был убит. Поэтому молитва, и притом прилежная молитва церкви имеет силу. Прилежная молитва, знаете, это то, что касается сердца Отца Небесного. И как бы ответ на такие молитвы гарантирован. Ответ на такие молитвы гарантирован. Вот. И если мы будем молиться прилежно, то ответ обязательно придет. Почему? Потому что написано, что много может усиленная молитва праведного. Много может усиленная молитва праведного. Много может усиленная молитва. И прилежная молитва – это как раз усиленная молитва. Это молитва, в котором приложено усилие или сердце. И поэтому на такую молитву ответ всегда приходит. Я исследовал все писания, я исследовал Библию и нашел, что всегда, без исключения, когда была усиленная молитва или прилежная молитва, то ответ приходил всегда. Аминь. Аллилуйя. Поэтому важно, чтобы мы научились молиться, но важно, чтобы мы научились также прилежно молиться. Потому что прилежная молитва – это эффективная молитва. Прилежная молитва – это эффективная молитва. Если усиленная молитва много может, то не усиленная молитва мало может. Есть молитвы, которые тоже не двигнут ничего не произойдет.
Понимаете, что иногда мы слишком поверхностно молимся, не прилагая к этому сердце, усилия. Понимаете, да? Я не знаю, почему, но там, где вера, там и усилие. Вера, которая в том сердце произведет какой-то эффект, произведет какое-то усилие. Так что ты проявит себя как-то. И речь не идет здесь о внешнем только. Хотя, когда оно в твоем сердце, то оно будет проявляться также внешне. Там, где прилежная молитва, там и какие-то физические проявления или внешние проявления. Как, например, написано о Господе нашем Иисусе Христе, Евангелие от Луки, 22 глава. Евангелие от Луки, 22 глава, 44 стих. Аллилуйя. Здесь написано: «И, находясь в бароне, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падавшей на землю». Иисус Христос молился прилежно, но после того, как ангел пришел с небес и укреплял его, он прилежнее, то есть еще прилежнее молился. Понимаете? То есть прилежность от прилежности к прилежности. Да. И потому что прилежнее молился, мы видим, что пот его, как капли крови, падали на землю. Было внешнее проявление, это пот его, который как крови. Он потел кровь, падал на землю. И это было барение. Можно было видеть, что это была борьба. Это не была спокойная какая-то, спокойные какие-то молитвы, что молился там, благоговел, держал, свети, вот, и говорит так, чтобы не потушили эти светильники или свечи, да. Как часто мы представляем молитву, как мы часто представляем, что благоговеть перед Богом значит тишина. Это не только. Наоборот, написано о нем, об Иисусе, как раз о его молитве в Гефсимании, что он сильным воплем и с слезами принес молитвы свои Богу, могущему спасти его. И он услышан за свое благоговение. То есть он с слезами и с воплем и благоговением. Только потому, что это была прилежная молитва. Молитва с усилием. Молитва сердцем. Молитва, когда он так намерен, чтобы что-то изменилось в его жизни, а также в судьбе человечества. И он услышан был. Поэтому иногда люди думают, что потому что ты молишься, ты плачешь, ты там молишься, ты кричишь, ты там молишься и проявляешь какие-то внешние, то как бы нету благоговения. Наоборот. Если это прилежная молитва, то может и быть благоговение в этой молитве. Аминь. Слава Господу. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. И если мы хотим прилежно молиться, то первое, что нам нужно, что необходимо для прилежной молитвы, для усиленной молитвы, это то,
żeby my молились Духом Святым или в Духе Святом. Дух Святой нужен нам сейчас, чтобы мы могли молиться прилежно. Дух Святой нам нужен для прилежности молитвы. С помощью Духа Святого, который подкрепит тебя в твоих немощах. И это физические немощи. Потому что иногда мы чувствуем усталость. Иногда мы чувствуем, что как мы не способны долго молиться. Но с помощью Духа Святого все эти наши физические немощи, они будут подкреплены Его силой. Вот. Поэтому есть физические немощи, но есть также духовные немощи, потому что мы не знаем, о чем молиться как должно. Мы не знаем все. Но в Духе Святом мы будем говорить и говорить, и говорить, и говорить, и говорить, и говорить, и говорить в Духе. И возможно молиться долго, и прилежно, и глубоко с помощью Духа Святого. Посмотрите, что Павел пишет Римлянам 8 глава, 26 стих и 27 стих. Также и Дух, то есть Дух Святой, подкрепляет нас в немощи наши, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно. Но сам Дух Свят ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. Аминь. То есть воздыханиями неизреченными. Дух Святой подкрепляет нас. Это первый то, о чем я уже говорил. Он подкрепляет нас в немощи наших. Ибо мы не знаем, о чем молиться как должно. И что еще Дух Святой делает? Ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. Он ходатайствует за нас, когда мы говорим на языках. Но это воздыхание неизреченное, это не просто незнакомый язык. Вот. Я называю это как глубокими языками или глубокими молитвами. Это не просто обычный иной язык, который мы. И опытные, и прилежные люди, которые молятся долго и много на языках, они могут согласиться со мной, что бывает, когда ты молишься, а потом это иной язык переходит на тоже на иной язык, но на другой, который по-русски можно назвать как стенание. И греческие слова переведены здесь как воздыхание, в самом деле звучит как стагнамус. И стагнамус переводится как стенание, тон. И когда что-то болит, люди стонают. Даже когда женщина рожает, тоже стонает. То есть это глубокие, это выражение глубокой боли или переживания. Глубокие. И Дух Святой может дать нам, и хочет дать нам стенать в Духе. Стенание в Духе. Когда мы молимся. И такие молитвы, они глубокие. И я знаю, знаете, что есть глубины у Бога. Написано, что Дух все проницает и глубины Божьи. Поэтому есть глубины у Бога, как и глубины у сатаны. Откровение написано, что есть глубины сатанинские, но есть глубины Божьи. Я всегда представляю, знаете,
себя или человека, крещенный Духом Святым, как колодец. Колодец, в котором есть вода, но глубоко. Если откопать глубже и глубже, то мы достанем живой воды, мы достанем хорошей воды, мы достанем, не знаю, как сладкой воды. Поверхность тут есть вода. Но если мы хотим больше воды, то нам надо еще откопать еще. Вот. И еще. И там, потом оттуда эта вода будет всегда. Потому что если не глубоко, в некоторых сезонах, в некоторые времена года, воды не будет. Высохнет просто колодец. Но когда колодец глубокий, понимаете, то всегда будет вода. Во все времена года. И во время засухи будет вода. Аминь. Поэтому это стенание в духе. Это Дух Святой ведет нас туда. Мы можем начинать молиться на языках, как мы знаем. Во имя Господа Иисуса Христа мы будем говорить новыми языками. Мы можем начинать говорить новыми языками. На языках мы молимся. А потом, по мере прилежности, Дух Святой, Он поведет тебя глубже. И когда есть то, за что Дух Святой хочет сказать, то как бы переключается на воздыхание неизреченное или на стенание, которое невозможно высказать словами человеческими. Вот. И это переживание может продолжиться какое-то время долго, по мере как это время будет. Потому что когда мы стенаем, то мы стенаем по бремени. 2 Коринфянам 5 главе написано, что мы стенаем по бремени. И это бремя есть, пока оно не поднимется и не разрешится, мы можем молиться, и Дух Святой будет ходатайствовать. Еще раз хочу подчеркнуть, что Дух Святой, Он ходатайствует за нас, когда мы молимся. Дух Святой не молится вместо нас, когда мы молчим. Но когда мы молимся, в молитве Он ходатайствует, Он говорит Богу о нас. И Писание говорит, что Он ходатайствует за нас по воле Божией. Аминь. И испытующий сердце знает, какая мысль у Духа, потому что Он ходатайствует за святых по воле Божией. И это удивительно, что когда ты молишься, и молишься воздыханием неизреченным или стенанием в духе, то ты не промахнется мимо цели. Понимаете? То есть все, что ты скажешь, оно как раз. И на это есть воля Божья. И твоя молитва, она будет отвечена. Почему я говорю, что прилежная молитва приносит результаты? Они доходят. Прилежные молитвы доходят до неба. Касаются сердца небесного Отца. И ответы на них гарантированы. Понимаете? Поэтому очень важно, чтобы мы молились. И одна характеристика прилежной молитвы – это продолжительность молитвы. Я не говорю, что всегда нужно будет молиться продолжительно, но часто те, которые прилежно молились, они продолжительно молились. Например, то пример, который мы привели, когда стерегли Петра в темнице, церковь прилежно молилась, и это была ночная молитва. Они молились долго. Иисус Христос тоже молился в Гефсимане долго. Он молился, Он приходит после каждой стражи своим ученикам. И сколько раз Он приходил к ним. Столько и была стража. Понимаете, да? Первый страж Он приходил к ним. Второй страж Он приходил к ним. Третий страж Он приходил к ним.
И а потом был прорыв. То это тоже было всю ночь он молился. И то есть продолжительно он молился. И слава Богу, ответ пришел на его молитву. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Поэтому первое, если мы хотим молиться прилежно, нам нужно сотрудничать с Духом Святым. Дух Святой нужен тебе, чтобы прилежно молиться. Чтобы прилежно молиться. И Он всегда готов помочь тебе. Начни молиться с Его помощью. Продолжай молиться с Его помощью. И заканчивай, пока Он не закончит. Не заканчивай, пока Он не закончит. Продолжай, пока Он закончит. И будет результат. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. И второе, что нужно понимать о прилежной молитве, что есть страдание в молитве. Поэтому страдайте в молитве, чтобы прилежно молиться. Те, которые ищут только легкости в молитве, понимаете, они хотят, чтобы, знаете, молитва, чтобы все было стройно, удобно, классно. Когда все стройно идет, они говорят, молитва идет. Когда трудно, в чем-то, когда препятствия, какие-то вещи, то они говорят, что молитва не идет. Я слышал, как некоторые говорили, по крайней мере раньше, говорили, что у меня сегодня молитва не пошла. Я пытался молиться, но молитва не пошла. Вот. Я думаю, что когда молитва не идет, как раз показывает, что нам нужно молиться. Вот. Нам нужно молиться. Нам надо молиться во всякое время. И тем более, когда трудно молиться. Когда трудно молиться, я определяю для себя, что важнее молиться. Именно важнее молиться, когда трудно молиться. Что-то должно двигаться, что-то должно уйти. Какое-то препятствие, которое пути молитвы должно уйти. И также, когда молитва долго идет, если ты чувствительный Духу Святому, и ты молишься, и ты чувствуешь, что надо еще, пока не будет сигнала от Духа Святого, или свидетельства в твоем Духе, от Духом Святым, что дело сделано, понимаете, то надо еще, и да продолжать молиться, преодолевая все барьеры, препятствия, преграды, трудности, которые пути молитвы. Поэтому есть такое понятие, как страдать в молитве. И мы упоминали Иисуса в Гефсимании, как в Евреям, послание к Евреям написано. Евреям 5 глава 7 стих. Он во дне плоти своей с сильным воплем и со слезами принес молитвы и моление могущему спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение. А потом мы читали, что евангелист Лука пишет об Иисусе в Гефсимане. Евангелие от Луки, 22 глава, 44 стих. Что он барбе, он прилежнее молился, находясь в бароне, он прилежнее
молился и был под его, как капли крови. Падавшие на землю. Здесь написано, что под его, как капли. Но я читал труд одного комментатора, и он говорит, что если читать в оригинале, то понимание, что он потерял кровь, что выходили под его, и это была кровь, или пот смешан с кровью. Потому что сосуды полопались. Так страдал в молитве. Потому страдание Иисуса за нас начиналось в Гефсимане. Не только на кресте, когда пронзили его, или когда пронзили его гвоздями, или копьем. Но еще в Гефсимане в молитве начались его страдания за нас, грешников. Поэтому есть такое понятие, как страдать в молитве. Страдать в молитве. Страдать, чтобы молиться. Поэтому, дорогие, те, которые, знаете, все время ищут удобства. Я пойду на ночную молитву, потому что я не устал. Сегодня легкий день. Сегодня пятница. Но так легкий день. Легкий день с утра до вечера так легко. Я пойду на ночную молитву, я участвую в ночной молитве, потому что я имел время поспать. Я отдохнул. Вау. Вот. Это люди, которые хотят избежать этого переживания, страдать в молитве. Или потому что мы еще не поняли, что есть такое. Посмотрите на учеников Иисуса, которые действительно в это время устали, и они были печальны. Писание говорит, что они спали от печали. Писание говорит, что до этого времени, до этой ночи, целый день было служение. Их проклонение и учение Иисуса, и туда-сюда. Естественно, они устали, как все люди. Мы все люди. И они тоже были людьми. Они не были какими супер людьми. Они были обыкновенными людьми, как и мы сейчас. И, естественно, ночь, время отдыха, если человек спит, то это нормально. Но Иисус не дал им спать. Он говорит, молитесь. Он говорит, что я вас понимаю, видео устали, ладно, я сам помолюсь, а вы спите. Не. Он потребовал от них, чтобы они молились. Он хотел, чтобы они молились. Он наставлял их. И когда они спали, он приходил и будил их. Он будил их. В конце концов, не всех будил. Он будил только некоторые. Он приходил именно к троим из них, которыми он сказал, побудьте здесь и будьте со мной. И это тоже о чем-то говорит. Он приходил к Петру, он приходил к Якову, он приходил к Иоанну. А остальные 8, они в другом месте там были. Иисус даже не сказал им, чтобы они бодрствовали с ним, потому что, может быть, они не были способны на это. Вот. И я понимаю, что прилежная молитва есть, но практикуют только некоторые. Но это не означает, что те, которые практикуют, это единственное, они призваны молиться, а остальные как бы нет. Но в определенном духовном росте или состоянии человек может прилежно молиться. И я этого желаю каждому из вас, каждому дитё Божьему, который меня слышит сейчас, что есть глубже, есть то, что мы можем делать для Господа, но мы должны захотеть страдать в
molitwy. Wydodzimy zachatiet swoje udobstwa, swoje komfort, положить на алтарь и жертвенно подходить к этому. Вот. И я знаю, что если церковь Иисуса Христа на этой земле в это время, особенное время, будем жертвенно, будем прилежно, будем стараться, молиться как должно, то пробуждение неизбежно. То дело Божье пойдет. Аллилуйя. И мы будем благословены. И поэтому я хочу, чтобы мы посмотрели, что было там в Гефсимании. Я хочу показать вам, что в Гефсимании в самом деле были 4 стадии или этапа, или 4 категории молитвенников. 4 вещи, которые мы можем разделять касательно прилежной молитвы. Потому что в Гефсимании была прилежная молитва, но не все участвовали в этой молитве. И некоторые участвовали, но недолго. Единственный, кто мог молиться до конца, это Господь Иисус Христос. Но Он молился как человек. И мы в Нем можем тоже молиться как Он тогда. Давайте откроем Матфея, 26 глава. Мы читаем с 36 стиха. Потом приходит с ними Иисус на место, называемое Гефсимани, и говорит ученикам: посидите тут, пока я пойду помолюсь там. И, взяв с собой Петра и обоих сыновей Завидеевых, начал скорбеть и тосковать. Тогда говорит им Иисус: душа моя скорбит смятенно, побудьте здесь и бодрствуйте со мною. И, отойдя немного, пал на лице свое, молился и говорил: Отче мой, если возможно, да минует меня чаша сия. Впрочем, не как я хочу, но как ты. Аминь. Что мы видим здесь? Мы видим здесь Иисуса с своими апостолами или учениками в Гефсимане. И здесь мы можем уверенно сказать, что было 11 апостолов. Может быть, кто-то еще из учеников был, но точно 11 апостолов было. Потому что Иуды не было. Иуды уже не было. Он ушел с вечери. Евангелие Иоанна 13 главе пишет об этом, что в ту ночь он ушел, чтобы предать Господа Иисуса за деньги. Поэтому его не было. 12 учеников или апостолов в Гефсимане только 11. Одного не было. И это один, это Иуда, это пример отступников. Это люди, которые были с нами, но что-то происходит в их сердца. Неправильно. Что-то происходит в их сердца. И поэтому это не просто так, что кто-то не молится. Алло, вы здесь? Да. Что человек, который не молится, может быть, есть проблема, духовные проблемы в его жизни. Человек, который не там, где прилежно молится, допустим, скажем, что объявили марафон, он никак не хочет участвовать. Объявили пост весной, и он никак не хочет участвовать. Какой бы ни было церковное молитвенное мероприятие, он говорит, что не для него. Хотя он раньше все это делал, а сейчас что-то не горит. Это может быть сигнал проблемы, как у Иуды. И проблема Иуды первая в том, что он разуверовался в Иисуса. Иисус говорит о нем как неверующий. Евангелие Иоанна 6 главе. Иисус знал, кто суть неверующий среди апостолов. Оказывается, что среди 12 был неверующий. Но он ходил с ними.
он был с ними аж до вечери. Но как раз молитва в Гефсимане выявила все, что его нету, не было среди них. И это первый уровень. Это уровень отступника. Вторая его проблема – это то, что он любил серебро, серебролюбие. Он любил серебро, потому что стал вором. Вор. Знаете, я еще раз убеждаю, что то, что Павел пишет, что корень все зол есть серебролюбие, это точно так. Это не потому, что я сомневался, я и не сомневался, просто я не убедился, как сейчас. Я сейчас через что прохожу, особенно в последнее время, и то, что я вижу, да, то я понимаю, что человек, который любит серебро, это ужасный человек. Это проблемный человек. Это опасный человек. Что потому что Иуда любил серебро, смог за деньги предать учителя, Господа. Понимаете, человек, который отдал все за него. И даже на вечере умыл ему ноги. За деньги, потому что любит. И человек, который любит серебро, он никогда не будет доволен серебром. Что бы ты ни делал для него, хоть отдай всю свою жизнь за него, он все равно не доволен. Поэтому любящий серебро – это ужасные, опасные люди. Если я тебе советую, что как только ты обнаружил, или молись всю ночь за него, пости за него, чтобы что-то изменилось, что даже молитва Иисуса не помогла. Но единственное, что надо, как Павел говорит, удалиться от таких людей далеко. Если даже он называет себя верующим, потому что он уже не верующий. Аминь. Аллилуйя. Поэтому это проблема отступников. Как только человек не верит, чтобы что-то делать ради Иисуса, как только человек поставил финансы или материальные ценности выше Господа, то все, он не будет. Он даже не будет стараться. Аминь. И это не для нас во имя Иисуса Христа. Второй уровень, это уровень 8 учеников. Их было 11, но когда они пришли в сад, Господь говорит им, 36 стих, вторая часть. Посидите тут, пока я пойду помолюсь там. Он говорил это всем 11 ученикам. Посидите тут, пока я пойду помолюсь там. Он говорит, пока я пойду, пока мы пойдем туда помолимся. Понимаете, да? Он говорит, вы будете здесь, а я пойду помолюсь. И 37 стих, мы читаем, что и взяв с собой. Я не знаю, он планировал взять их сначала или после того, как он сказал, посидите тут, я пойду помолюсь, он увидел какие-то реакции их. Не написано, и я не утверждаю, но скорее всего, что после того, как Иисус сказал, и посидите тут, пока я пойду помолюсь там, он что-то увидел, он что-то почувствовал. Может быть, он почувствовал это даже в духе, что нужно эти троих взять с собой, что они будут полезны для него. И поэтому он взял их. И это следующий уровень молитвы. Потому что когда они пришли, Иисус сказал им, он говорит им, душа моя скорбит побудьте здесь и бодрствуйте со мной здесь. Но он все равно их тут оставит и пошел дальше. Вы видите, да, картину? Иуда где-то, это первый уровень. 8 учеников, которые сели сразу, когда Иисус сказал им, посидите тут, пока я пойду помолюсь. А потом уровень там, где трое ученика, Петр, Ян, Яков. И потом там, где Господь Иисус. 4 разных уровня. И это показывает разные уровни прилежности молитвы. Первый
Первый уровень вообще человек отступил, и никак не помолится, если даже невозможно. Его даже нету на молитвенном собрании. Второй уровень — это 8 учеников, которые были на молитвенном собрании, но никаких молитв. И действительно бывает, что человек присутствует на молитвенном собрании, но нету приличной молитвы. Да, он может сказать, что Господь, я благодарю Тебя, я славлю Тебя, хорошо с Тобою, какие-то слова, спасибо, это. И когда нет прилежности молитвы, знаете, вы когда-либо были на молитвенном собрании, когда только одни проповеди, вроде мы собирались молиться, там, где одни только песнопение, потому что все это легче делать, чем молиться. Прилежная молитва — это труд. И надо согласиться страдать. Иначе молитвы не будет. Все молитвенное собрание превратится на общение, на разговоры. Почему? Потому что это гораздо проще делать, чем молиться. Да. Поэтому это там, где 8 учеников. Сколько процентов? Понимаете, да? Это очень, где-то 75% учеников. Там. Но слава Богу, за 25%, которые Иисус взял с собой. И они шли дальше. Но Иисус, наверное, смотрел сюда, говорит, нет, с ними тоже. Многого я не сделаю. Они будут только меня расслаблять. И действительно так было. Когда Иисус возвращался к ним, он говорит Петру, не могли ли 1 час бодрствовать со мной? Бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Молитва прилежная, усердная поможет тебе не впасть в искушение. Я скажу, что многие молятся, но и попадают в искушение. Потому что они недолго молились. Они неприлежно молились. Потому что я помолился 5 минут. Я ради долга христианского, я же христианин. Ради галочки я помолился. Но все равно попадаю в искушение. Все равно попадаю в искушение так, что ты грешишь. Правда? Но Иисус говорит, молитесь так, чтобы не впасть в искушение. А как? Бодрствовать и молиться. Значит, надо прилежно молиться. Надо согласиться страдать в молитве. Надо молиться, подключаясь к Духу Святому или соединяясь с Духом Святым. Понимаете? Поэтому Ефесянам, когда Павел пишет о духовной брани, он говорит, что здесь нужна прилежная молитва. И поэтому говорит, что всякая молитва, молитесь во всякое время Духом. И старайся о всем самом со всяким постоянством и молением всех святых. Что должно быть прилежная молитва? Для того, чтобы пройти эту борьбу успешно. Чтобы ты не был поглощен этим миром, или грехом, или похотью плоти, или похотями плоти. Но чтобы ты мог не впасть в искушение и пройти, как Господь Иисус показал нам пример. Аминь. Аллилуйя. Поэтому, если мы видим в первом уровне такие вещи, как неверие в Господа Иисуса Христа, сребролюбие и какие-то плоские вещи, то во втором уровне, там, где 8 учеников, мы видим комфорт, мы видим удобство, которые в конце концов можно назвать как лень, которые преобладают в жизни человека. Или можно сказать, что человек, который плоской, он верующий, но знаешь, вся его жизнь плоская.
Tam gdzie troje uczynka, вот, там мы видим такие вещи, как непродолжительность, желание без Иисусом была, да, непостоянство. Если есть непостоянство, как качество в твоей жизни, да, ты непостоянен, то надо это искоренить во имя Иисуса Христа. Непостоянство, и поэтому непродолжительность молитвы. Они не могли даже 1 час молиться. Мы бы 45 минут молились и все, заснули. Они молились, они поддержали Господа. У них желание, они говорят: Господь, я пойду за тобой, куда бы ты ни шел. Даже в тюрьму пойду за тобой. И на смерть пойду за тобой. Но они не могли. Как надо. Они не могли. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Кто-нибудь со мной, кто понимает меня сейчас? Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Поэтому следующее, что нужно для прилежной молитвы, это молиться аж до конца. Или до победы. Молиться до прорыва. Молиться, пока дело не будет сделано. Аминь. Сказано о пророке Илии, что он был подобен нам. Он был тоже такой человек, как и я, и ты. Но молитва, молиться, чтобы не было дождь, и не было дождя. 3 года, 6 месяцев. И опять помолиться, чтобы был дождь, и пошел дождь. И потом, давайте откроем послание Якова, 5 глава. И мы читаем 17 стих. Илья был человек подобный нам. И молитвой помолился, чтобы не было дождя. И не было дождя на землю 3 года и 6 месяцев. И опять помолился, и небо дало дождь, и земля прорастила плод свой. Аминь. Так мы читаем. И если не осторожно, можно подумать, что как магически Илья сказал: пусть не будет дождь. И дождя нету. А потом взял и говорил, махал палочка какой-то: пусть будет дождь. И пошел дождь. Но это не так было. Далеко не так было. Особенно, когда он молился о том, чтобы пошел дождь. Да? Это не так было. Давайте мы посмотрим, как было. 3 Царств. 3 Царств. 18 глава. 3 книга Царств, 18 глава. Мы читаем 42 стиха. И чтобы видеть, как он молился. Потому что здесь написано, что и опять помолился, и небо дало дождь. В одном стихе. Но его молитва не в одном стихе была. И не в одном мгновении была. Но как было? И пошел Ахав, то есть царь, есть и пить. А Илия зашел наверх Камила и наклонился к земле. И положил лицо свое между коленами своими. И сказал отроку своему: пойди, посмотри к морю. Тот пошел и посмотрел. И сказал: ничего нет. Он сказал: продолжай это до 7 раз. В 7 раз тот сказал: вот небольшое облако поднимается от моря, величиной в ладонь человеческую. Он сказал: пойди, скажи Ахаву,
Запрягай колесницу твою и поезжай, чтобы не застал тебя дождь. Между тем небо сделалось мрачно от тучи и от ветра, и пошел большой дождь. Ахав же сел в колесницу и поехал в Израиль. Аминь. Вот. И я хочу, чтобы мы обратили внимание на то, как он молился. Первое. Как он молился? Первое. Он взошел на гору Камила. Наверх горы Камила. И когда он поднимался, вы знаете, что поднимался на гору, это не просто, это против силы тяготения или гравитации. Нелегко подниматься на гору. Легче спускаться вниз, правда, чем вверх. Но он именно, и то, что здесь написано, это прообраз для нас, да? Это не означает, что сейчас нам надо найти гору, потому что мы хотим прилежно молиться. Нет. Но говоря о том, что всякий раз, когда ты захочешь молиться прилежно, тебе надо будет идти против какие-то силы, даже духовные силы, какие-то барьеры плоти души твоей, против барьеры желаний твоих, понимаете? Да. И еще ты молишься только потому, что тебе хочется, только когда тебе хочется молиться. Некоторые говорят, что Дух Святой меня не побуждает молиться, я не молюсь. Я просто чувствую Дух Святой, когда он меня побуждает, я молюсь. Кто тебе это сказал? Откуда ты это взял? Да, Дух Святой побуждает нас, и надо молиться. И нам надо слушаться, когда он побуждает нас молиться. Но молиться надо всегда. И стараться всегда молиться прилежно. Аминь. Иногда нам надо находить время для таких молитв, потому что всегда есть необходимость для прилежной молитвы. Аминь. Аллилуйя. И когда он поднялся на гору, уже на горе, как хорошо на горе, там блаженство, там тишина, там ветер, там классно, Бог ближе, правда? Вот. И что он делал? Он наклонился к земле и положил лице свое между коленами своими. Какое неудобство. И это тоже прообраз для нас. Какое неудобство в молитве. Аминь. Это второе. Третье, что? Он сказал отроку своему, пойди посмотри к морю. К морю. Я пытался узнать, как далеко море от того места, где он молился. Но я еще не могу вам сказать, какое расстояние. Но это отрок должен был идти туда и назад. И это определенное время, это определенное, потому что это определенное расстояние, чтобы увидеть, что там, и прийти с ответом. Но он подошел и пришел и сказал, ничего нет. Ничего нет. Ответа нету. И Илья говорит ему, продолжай это до 7 раз. То есть, продолжай это до полного времени, пока что-то не появится. 7 число – это число совершенства. Это число, которое показывает и указывает на то, что совершенно или окончено, сделано. Поэтому он говорит, я буду молиться, самом деле, другими словами, он говорит, я буду молиться, пока не будет результата. Аминь. Да. И Писание говорит, что в 7 раз, то есть тот последний раз. Для тебя это может быть 7 час. Для тебя это может быть 7 день. Для тебя это может быть какой-то промежуток времени. И именно тогда он увидел что-то небольшое. У него ответ маленький. И он ухватился за это. Когда он пришел, когда отрок пришел и сказал ему, он ухватился за это и говорил, что вот дело сделано. Поэтому молитесь до прорыва, означает молитесь пока ты не получишь свидетельство в своем духе о том, что дело, о котором ты молишься, сделано. Иногда ты знаешь, о чем ты молишься, ты имеешь молитвенную тему,
и потом du что-то ведет тебя, и ты молишься пока. И ведет тебя, и потом он дает тебе свидетельство в своем духе, что дело сделано. А иногда ты молишься, и просто доверяешь Духу Святому, который ведет тебя, ты не знаешь, о чем ты молишься. У меня была однажды, когда мы молились на марафоне, и мы молились, и мы чувствуем, что нам надо еще молиться, и долго молились. Мы могли бы просто прекратить молитву. Но если бы мы прекратили молитву, то дело было не сделано до конца. И моя теща тот день умерла бы. Но благодаря тому, что мы не прекратили молитву, и мы молились, оказывается, что в это время Дух Святой побуждал нас, мы молились за нее. И мы молились, сами не понимали, что мы молились за нее. И она стала жива. Потом чудесным образом Бог ее спас от смерти, и она еще жила 70 лет. Она была с нами 7 лет. Что стоило, я не знаю, сколько часов мы, может быть, час молились Духом, может быть, 2 часа, если даже 3 часа Духом, что это в сравнении с 7 лет? Если ты 1 час смог помолиться в Духе, и чтобы Бог дал кому-то еще 7 лет жить, или ты 2 часа помолиться в Духе за кого-то, и Бог благословил его спасение, и ты молился полчаса в Духе, и Бог сохранит чью-то семью, которая распадает, то не хорошо ли это? Поэтому, дорогие, молись до прорыва, до окончательной победы во имя Иисуса, и Господь с тобой. Аминь. И последнее, еще есть какие-то вещи, которые нам надо делать, когда мы хотим прилежно молиться. Но последнее на сегодня я скажу, может быть, в следующий раз, когда-то мы об этом поговорим до конца. Но следующее, что нужно делать, когда мы хотим глубоко молиться, это соединить молитву с хвалою. Хвала. То есть, то, что мы называем прославлением и поклонением Богу. То есть, хвала, который есть плод уст, прославляющий имя Господа. И мы видим пример Деяния 16 главе, 25 стих, когда около полуночи Павел и Сила, молясь, воспевали Бога, узники же слушали их. Вдруг сделалось великое землетрясение, так что поколебалось основание темницы. Тотчас отворились все двери, у всех узи ослабели. И пришла свобода для них и для всех узников. И в тот день темничный страж со своим домом получил спасение чудесное. Аминь. Благодаря усиленной молитве, благодаря прилежной молитве, благодаря молитве в неудобной обстановке, благодаря молитве не вовремя, ночью, молиться ночью, в темноте, молиться ночью в темнице, то есть в тюрьме, молиться ночью, когда ты избит. Даже раны твои никто не омыл, когда все болит, когда это даже не прообраз, это реально в Новом Завете буквально было так, как написано, но благодаря тому, что они прилежно молились, и прилежность их молитвы в том, что они сочетали свою молитву с хвалою. Молясь, воспевали Бога, то есть прославляли Бога, они не жаловались, как мы говорили, что жалобы. То есть обвинения, они имели возможность обвинять эти правители, те, которые наказали их таким образом без вины, но они не жаловали, они прославляли Бога, они могли бы роптать на судьбу, как многие делают, они могли бы роптать на этих воеводов, они могли бы роптать Богу на что угодно, но они этого не делали, они прославляли Бога. В этом секрет успеха прилежной молитвы. Когда ты понимаешь, что ты в каком-то обстоятельстве, но дело между тобой и Богом, что ты хочешь ответ от Бога, чтобы не было, оставляй людей. Что пусть будет так, как вы решили против меня, как вы поступаете против меня, но мне нужна свобода от Бога. И
Ti budуть настойчиво моля славить Господа, прославлять Господа, и ответ придет. И последнее место Писания, дорогие. На сегодня я мог бы еще говорить, потому что это очень любимая моя тема, прилежная молитва. Аллилуйя. Псалом 8:2. Из уст младенцев и грудных детей ты устроил хвалу ради врагов твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Чтобы сделать безмолвным врага. То есть, когда мы славим Бога, то хвала, она что-то делает. Она делает безмолвным. Она закрывает рот врага. Понимаете? То есть враг. Мы молимся, как, скажем, в случае Павла и Силы, они там, потому что враг восстал. Это дух проницательный, который был изгнан, или другие духи. Вот. Они возбудили эти людей против них. Вот. Но когда они славили Бога, то эти враги, они не могли ничего делать. И их замыслы, их планы все были разрушены. Потому что в следующий день они хотели их опустить тайно. Вот. Они были готовы. Потому что уже все было разрушено в духовном плане. Не только, дорогие, что эти двери были открыты, что землетрясение, такое основание, темницы, что все поколебалось. Не только, что узы ослабели, что они видели реальную физическую свободу, они могли бы даже уйти. Не только это, но в духовном мире. У дьявола, в Царстве Божьем, что-то произошло. Как помните, во время царя Иосафата, когда Иуда славила Бога, они поставили певцов, левитов впереди вооруженных, и они шли на войну тогда, и Бог возбудил несогласие между врагами, и они стали истреблять друг друга. Так что, когда народ Божий пришел, только надо было собрать что? Добычу. Потому что Бог воевал за них. Аминь. Поэтому я тебя благословляю всем сердцем. У нас остается 2 темы. Следующей неделе и молитвенная школа будет закончена. Пока. Так. И может быть когда-то возобновим, потому что о чем говорить еще есть темы, которые мы не затрагивали, важные темы. И пусть Господь благословит вас. Спасибо вам, что вы с нами всегда и сейчас. И мы заканчиваем сегодня, но не забывай, что после этого, сразу как только я закончу, то переходим на видеочат. И поэтому переключайтесь сейчас уже после этого. Пусть благодать Божья будет с вами, пусть успехов будет много во всем, что вы делаете для Господа и ради Евангелия во имя Иисуса Христа. Аминь. С миром Божьим. До свидания.